мазали глиной, спускали дворового пса. Духу, чтоб не было, на километр 101-й выселить, выгнать за 24 часа. Нежная правда в красивых одеждах ходила, принарядившись для силах блаженных коллег. Грязная ложь эту правду к себе заманила. Мол, оставайся-ка ты у меня на ночлег. Спокойно уснула, слюни пустила и разулыбалась во сне. Грязная ложь на себя одеяло стянула. Правда сдалась и осталась довольна вполне. И поднялась, и скроила ей рожу бульдожью. И что ее ради родить? Разницы нет никакой между правдой и ложью, если, конечно, и ту, и другую раздеть. Выбила ловко из кос золотистые ленты и прихватила одежды, примерив на глаз. Взяла и часы, а еще документы. Дула грязно ругнулась, и вон подалась. Только утру обнаружила правда пропажу. Себя оглядев деловому, кто-то уже раздобыв где-то черную сажу, выпазал чистую правду, а так ничего. Правда смеялась, когда в нее камни бросали. Ложь это все, и на лжи одеяние мое. Составляли и обзывали дурными словами ее. Тот протокол заключался обидной тирадой. Кстати, навешали правде чужие дела. Дескать, какая-то мразь называется правда. Сама проспалась, пропилась до головы. Голая правда пожилась, клялась и рыдала. Долго болела, скиталась, нуждалась в деньгах. Грязная лошадь, чистокровная лошадь украла и ускакала на длинных и тонких ногах. Некий чудак и поныне за правду воюет. Правда в речах его правды на ломаный грош.
чистая правда со временем восторжествует. Если проделает то же, что явную ложь. Часто разлив по 107 граммов на брата. Даже не знаешь, куда на ночлег попадешь. Могут раздеть, это чистая правда, ребята. Глядь на штаны твои носят, коварная ложь. Глядь на часы твои носят, коварная ложь. Глядь, о конем твоем правит, коварная ложь.